противник не оставляет попыток террора украинского населения следом за самой массовой ракетной атакой, которая произошла, напомню, 26 августа в понедельник на минувшей неделе. Не было практически ни одного дня, чтобы противник не наносил ракетно-бомбовых ударов, а также ударов ударными дронами по мирным украинским городам. И сегодняшний день также не стал исключением. Под огнем оказался Львов, оказался Кривой Рог, города Западной Украины и другие. Накануне, напомню, противник нанес удар по Институту военной связи в городе Полтава, где пока, по уточненным данным, 51 погибших, около 200 получили Ранения. Распространенная ранее информация о том, что попадание двух баллистических ракет, по видимости, это были «Искандер-М», произошло во время утреннего построения, было опровергнуто несколькими источниками. Дело в том, что просто от сигнала воздушной тревоги до момента нанесения удара произошло не более двух минут, И именно вот этот очень короткий интервал застал людей именно в момент эвакуации, когда они направлялись к бомбоубежищам. Сегодня не менее варварская атака произошла в Кривом Роге. В очередной раз под ударом оказался один из отелей города. Противник продолжает рассказывать сказки о том, что на территории этих самых отелей находятся невидимые иностранные наемники. В прошлый раз также наносился удар по 95-му кварталу, сердцу Кривого Рога, где удару баллистической ракеты подверглась гостиница «Аврора», в которой я, кстати, много раз останавливался, много жил, и там тоже были погибшие. И противники естественно, в качестве обоснования каждый раз придумывает все более и более нелепые истории. В случае с сегодняшней воровской атакой по центру Львова, где пострадали более 50 домов, 38 человек, по уточненным данным, на данную минуту получили ранения. Семеро погибших, среди них трое детей, погибла практически вся семья, кроме отца, об этом сообщил сегодня мэр города Андрей Садовый. Так вот, официальные пропагандистские паблики противника сообщают о том, что якобы удар наносился по военным полигонам, а попадание по гражданским объектам во Львове произошло в результате неудачного падения украинских систем. ПВО – очередная наглая циничная ложь, которая, естественно, опровергается данными уже с места этих ужасающих трагедий. Я бы хотел рассказать о семье, львовян, которые сегодня погибли, об этом рассказал мэр города. Я опубликовал фотографию семьи, выжил только отец, его зовут Ярослав, погибли его жена Евгения, дочери Ярына, Дарья и Эмилия. Все они, это самый младший из них было 9 лет, и мы понимаем, что... Погибшие требуют не столько сочувствия, сколько мести. Это единственное чувство ненависти к этим животным, этим тварям, военным преступникам, которые продолжают убивать и истреблять украинцев целыми семьями, ничего другого, никаких других эмоций к ним быть не может. А в то время, когда Путин сегодня убивал украинских детей, издание «Досье» сегодня опубликовало информацию, которую уже сейчас комментирует большинство СМИ, Досье центр опубликовал информацию о детях самого диктатора Владимира Путина. Их, в отличие от украинских детей, не убивают, никто на них не покушается. Они не проводят дни и ночи в бомбоубежищах. Они спокойно учатся в изоляции в на путинской резиденции на Валдае. У них сотни гувернантов, поваров, врачей охранников, тренеров по хоккею, теннису, гимнастике и тому подобное. И в отличие от украинских детей, им ничего не угрожает. И их будущее, как надеется диктатор Путин, сложится самым лучшим образом. Напомню, до этого официальными детьми у Путина числились его дети от первого брака с его супругой. Брак был заключен еще в 1983 году. Мария Екатерина зовут его старших дочерей. А сегодня СМИ назвали, наконец были установлены с помощью осид информации, а также источника в окружении этих самых путинских выкромышей сегодня были обнаружены, установлены их имена. Так вот, этих детей зовут, старшего зовут Иван, он 2015 года рождения, младшего зовут Владимир, Владимир Путин младший, он 2019 года. И э, издание досье очень подробно разбирает всю историю о том, как Алина Кабаева рожала этих детей, в том числе старший из этих сыновей Иван был рожден в Швейцарии. И единственное издание, которое все время написало о том, что у Путина двое детей с Алиной Кабаевой, не трое, как писали в СИСМИ, именно двое, это было швейцарское издание «Зонтакс Цайтунг», оно установило, что старший сын Иван был рожден на территории Швейцарии, швейцарской повитухой российского происхождения. Она, ее фамилия Кондратьева, народом из Санкт-Петербурга, 1959 года рождения. И вот уже журналисты установили, что она скончалась, кстати, в годовщину вторжения 24 февраля 2023 года, ровно через год после вторжения. Совпадение или нет, каждый может решить для себя сам. Так вот, этот Иван родился э, с помощью этой э, значит, повитухи, ну, врача, специалиста по деторождению на территории Швейцарии. Путин считал в 2015 году, что самое безопасное для места рождения его детей будет именно эта страна. А уже следующий э, ребенок родился в 2019 году, и это уже произошло в России, в Москве куда, собственно говоря, ту же самую Кондратьеву, швейцарку с русскими корнями, вызвали специально для того, чтобы она сопровождала роды Кабаевой. И там родился уже младший ребенок Путина, Владимир Путин-младший. Издание «Досье» подробно сообщается, ссылка, они перепроверили эту информацию, в том числе личность своего информатора и утверждают о том, что в распоряжении издания оказались фотографии детей Путина, однако из этических соображений они не считают возможным их публиковать. Тем не менее, сам факт наличия у Путина детей, которых он никогда официально не признавал, и их существование является самым охраняемым секретом Российской Федерации, заслуживает того, чтобы посвятить ему целое расследование. Сам брак Путина и Кабаевой был заключен еще в 2008 году, об этом писала одно из изданий, но это издание после того, когда она эту информацию опубликовала, практически сразу было закрыто, его вынуждали, вынудили прекратить свою деятельность. И в дальнейшем вся информация о наличии у Путина детей, она была скорее объектом мистификации. Еще раз повторю, это первый раз, когда достоверно установлено не только количество детей Путина вместе с Кибаева их совместных, установлены их имена и их возраст. Так вот, что известно о этих самых наследниках Путина? Старший из них Иван, это постоянный партнер Путина, старшего диктатора по хоккею. Каждый раз, когда он приезжает туда на Валдай, в специально построенном ледовом стадионе в сопровождении охраны. Ну, естественно, кто может еще играть, значит, они вместе с ним играют в хоккей. Также он пытается заниматься Гимнастикой, правда, как пишет издание, не очень удачно. Младший сын Путина, его скажем, любимец Владимир Владимирович Путин, точно так же, как он он еще достаточно мал для того, чтобы заниматься какими-то серьезными видами спорта. Тем не менее, у обоих огромное количество гувернантов, которые занимаются их в том числе постоянным образованием. У них есть, собственно, яхта, у них целый авиафлот, несколько самолетов, которые их обслуживают в том числе и американского производства, и итальянского производства, DASO Falcon 7X, DASO Falcon 8X, российский Ту-204, Англо-Итальянский вертолет аугуста Весланд Вестланд» AW-139, два франко-немецких вертолета «Еврокоптер» EC-145 и четыре российских вертолета Ми-8. Также сообщается о том, что сам факт рождения этих наследников... Путин воспринимался с эйфорией. В частности, как утверждает источник журналистов, когда родился старший Иван, Путин был настолько впечатлен, что закричал ⁇ Ура, наконец-то мальчик ⁇ Это также порождает определенные слухи, связанные с тем, что Путин собирается основать целую династию, якобы он даже собирается передавать власть своему старшему сыну, если он, конечно, доживет до момента передачи власти, но то, что у диктатора есть подобные мысли, подтверждали до этого сразу несколько. Источников. Тем не менее, что интересно, теперь стало понятно о ком говорил Путин, когда буквально два дня назад на пресс-конференции он заявил о том, что как важно учить иностранные языки. Английский он упомянул, а также китайский. Он сказал: В нашей семье маленькие члены, так и сказал, маленькие члены. Говорят на китайском совершенно свободно. Так вот, эти маленькие члены, теперь это, соответственно, понятно, Владимир и Иван. Именно о них Путин и говорил. Правда, остается загадкой, почему Ивана назвали Иваном, а не Ваном. А почему э, Владимира назвали Владимиром, а не Си. Ну, было бы логично в, в такой ситуации. Вот Хотя не исключено, что у них есть двойные имена. Все может быть. Э, их обслуживают гувернанты из э, других стран, в частности, преподавательница немецкого языка из Боснии и Герцеговины, которую в России считают дружественной страной, также как, например, открыто размещались объявления о нами, гувернантов для путинских детей, их, правда, при этом, естественно, не, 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 не называли, не указывали, но говорят о том, что работать нужно на территории заказчика, изолировано, возможности выехать оттуда не будет, необходимо пройти двухнедельный карантин, зарплата, которую они получают, в среднем колеблется от полумиллиона рублей и до полутора миллионов, которые они могут заработать и предпочтение отдается гражданам ЮАР, Южноафриканской республики. Источники объясняют тем, что Путин считает ЮАР, страну англоговорящую, единственной безопасной и дружественной к себе. То есть не из Штатов, не из Великобритании, там не из Канады искали, а именно из Южноафриканской республики. Тем не менее, из-за пишут как сложности самих детей, то что они разбалованы и крайне капризные, любое их желание, любой каприз немедленно исполняется, из-за этого идет постоянная текучка, ну, то есть увольняются, не хотят, несмотря на крайне высокую зарплату и дополнительные бонусы, долго работать с ними западные гувернеры, и из-за этого большая текучка кадров. Ну и, собственно говоря, этот вопрос, еще раз повторю, наличие у Путина детей вряд ли вызовет какой-либо резонанс, либо волну гнева среди самих россиян. Для них э, наличие у царя детей, законных или незаконно рожденных, всегда являлось делом обычным. Точно так же, как не вызовет у них никакого отторжения, возможно, идея того, если он захочет действительно основать династию или передать власть кому-то из них, в конце концов, его друзья... Партнеры и подельники, как тот же президент Башар Алясад, получил президент Сирии получил свою должность из рук своего папаши, также президента. В подобных деспотиях передача власти династическим путем своим детям, своим ближайшим родственникам является делом совершенно обычным. Вот такие у нас новости. Вот эту историю я хотел вам рассказать. Друзья, оставляйте свое мнение под этим видео. Как вы думаете, какая судьба и будущее ждет путинских выкормышей, хотя, наверное, о детях плохо так говорить, но в любом случае это не та ситуация, когда они не несут ответственность за деяние своего папаши о других ситуациях, в том числе международной жизни. Ситуации на фронте я расскажу вам в отдельном видео, друзья. Спасибо вам за просмотр этого видео. Подписывайтесь на канал, лайкайте, шарте, комментируйте трансляцию. Не забывайте. Рекомендовать видео друзьям и знакомым. Спасибо всем друзьям, партнерам спонсорам канала за вашу неоценимую поддержку. Берегите себя, друзья. Слава Украине, слава ЗСУ, слава украинскому спецназу. С вами был майор украинской армии Тарас Березовец. До новых встреч. Пока-пока.